Що відбувається в місті, що ремонтує, що придбали, що планують робити. Про все це під час прес-туру розповів журналіста міський голова Анатолій Вершина. Зокрема, журналісти побували у четвертій школі міста. Там за гроші Невко замінили повністю всі вікна. А за кошт міського бюджету та спонсорів виконують ремонтні роботи всередині школи. Оновлюється також і спортивно-оздоровчий комплекс імені Шкуренка. Йдуть ремонтні роботи у медико-санітарній частині номер 7 Міські лікарні номер 4 облаштували власну свердловину. І зараз лікарня отримує чисту питну воду, яка за своєю якістю не поступається таким відомим маркам, як Бірюзова або Катеринославська. Сьогодні ми посіщаємо ще один об'єкт четверту нашу міську лікарню, де також ж були виділені. бюджетные деньги помимо всех остальных проектов мы на сегодняшний день реализуем недорогостоящий можно сказать проект в рамках города но он очень значимый значимый в каком смысле в том смысле если вдруг приостанавливается поставка воды на процедуру гемодиализа Значит, от этого следует ну, очень нехорошие последствия для тех людей, которые в этот момент проходят эту процедуру. Исходя из этого был разработан проект поставки воды. На, это, на этот проект выделены деньги с бюджета 230 тысяч, по-моему, да? Да. 230 тысяч выделено. Что это значит? Это значит бурение скважины, установку насоса и разводка воды. До, э, не только на, на место предоставления этих э, процедур или услуг гемодиализа, ну и в другое место может эта вода да, использоваться. Зачастую было так. Даже не только остановка воды, какая-то половка по линии водоканала, а спад напряжения в водопроводе, давление в водопроводе, спад давления в водопроводе и аппараты, настолько умные, а у нас стоят аппараты немецкой фирмы Браун, Бибраун, аппараты сразу моментально останавливались. Мы были вынуждены отключать пациентов от гемодиализа и цитово, организованно через согласование в департаменты, отправлять их на, на гемодиализ или в областную больницу Мечникова, или э, в четвертую городскую больницу города Днепропетровска. Поэтому это действительно очень важный социальный э, проект. До конца этого года, а мы планируем где-то начать эту процедуру с сентября, с октября месяца, э, мы дополнительно выделяем около 250 тысяч. Ну и э, Павлоградский наш, наш горсовет Анатолий Алексеевич, нас 100% обеспечили всеми бюджетными медикаментами для пациентов, которые проходят процедуру гемодиализа в нашем отделении. А я еще раз добавляю, что это не только пациенты города Павлограда, но и пациенты западно-донбасского региона и два переселенца завершився пристур у стоматологической поликлиницы павлограда тут за кошты міського бюджету придбали новое обладнання. нам надо работать над наполнением бюджета работаем в этом направлении я уже сказал при выполнении бюджета в этом году будем перевыполнять я всегда говорю деньги бюджет и деньги в бюджете это как бюджет семьи сколько заработали настолько израсходовали, их много не может быть. Их не может быть тому, тому больше, тому меньше. Будем, прежде всего, конечно, значимые социальные объекты, естественно, особенно здоровье, будут выделяться деньги однозначно. Депутаты идут на это, депутаты предусматривают, независимо от подчинения того или иного объекта здравоохранения. Так что я думаю, что я, я, я понимаю, что нам надо. Вот я привел пример на той же частной клинике, я понимаю, насколько мы отстаем. Мы это бюджетные организации, бюджетные... Вот такие вот э, стоматологичные поликлиники, больницы и так далее. Частник, он, собственник, он на, на два, на три шага вперед. Ну, тем не менее, надо к этому и стремиться, потому что, э, наверное, процентов 90 людей не могут себе позволить пойти в частную клинику, также и, за, и заплатить деньги. Так что мы должны работать на, на большинство людей, совершенствовать нашу поли, э, медицину и в том числе стоматологичную стоматологичные направления, чтобы люди получали такие же самые комфортные условия, качественные по лечению в этом направлении. По завершению пресс-туру міський голова поделился планами на майбутнее. Мне не особо нравились эти мероприятия, вот такие вот показушные. Да? Но сейчас я прихожу к тому, что да, действительно надо их проводить для того, чтобы декларировать и показывать то, что делается в городе. А делается в городе действительно много. Я немножко вот не согласен с то, как говорит Николай Васильевич, что власть дала, не власть. Это депутаты, если мы собираемся коллегиально принимаем решения, мы берем эти деньги с бюджета, куда платят налогоплательщики. То есть эти деньги не, не мои, не власти, это наши общие деньги. И мы должны их расходовать так, чтобы было всем хорошо от того, что поступают. В частности, мы объехали несколько объектов, и вот мы видим результаты того же бюджетного финансирования. Также ну, мы объехали это какую-то часть, малую часть. Делается действительно очень много в городе на сегодняшний день. Это делается благодаря всем абсолютно. И вам в том числе. Потому что вы контролируете как средства массовой информации, обращаете внимание на те или иные проблемы, куда мы потом направляем уже свое внимание и решаем проблемы, которые возникают. Так что мы это делаем все сообща и все вместе. Я себя не, не как-то не позиционирую где-то отдельно. Я себя позиционирую со всеми вместе, со всеми вместе с депутатами городского совета. Мы принимаем эти решения коллегиально, спорим, доказываем, выясняем отношения, но тем не менее прогрессируем. На сегодняшний день собралась, я считаю, что качественный такой депутатский городской совет, они работают, у каждого есть свое мнение. Где-то, ну, знаете, я всегда привожу там одну женщину, пример по Польше, когда выбрали президента Польши. И она говорит: я не голосовала за этого президента, но я вынуждена смириться и будем работать вместе. А у нас же почему-то болезненно некоторые воспринимает, если не по его сделали, значит это сделано неправильно это неправильный подход, это не принцип демократичный. Меньшинство должно соглашаться с большинством с мнением большинства хочется или не хочется. по этому принципу и я выстраиваю отношения с депутатским корпусом и результаты этой работы вот они видны. Мы, я считаю, что только в начале большого пути нам еще очень много надо будет сделать в этом городе для того чтобы хотя бы сдвинуться с места. Я не вижу особых пока, так скажем, заслуг. Да, результат есть работает, но пока еще у меня планы, амбиции еще на очень многое. Во всех, во всех направлениях и в медицине в том числе.